Всем добрый день, с вами мама Женя, и мы пошли гулять с Савелием. Мальчишки убежали по своим одноклассникам. Услышала кукушку, думаю, надо немножечко поснимать. У нас уже цветет вовсю черемуха. Сегодня с утра были совсем тучи, было совсем неуютно. Вот. А куку нету. Куку нету? Угу. Все, замолчала куку, больше не хочет. Мы ей помешали куковать. Вот. Очень было неуютно. Думаю, ну блин, опять будет плохая погода. Нет, верите или нет? Погода разгулялась. На небе маленькие облачка летают. Плывут, летают, плывут. Вот. И на завтра у нас 32 градуса уже тепла. Честно, мы уже... я в футболках. У меня Савелий, он тоже в футболке. Вот. Я тоже в футболке. Шорт нету, поэтому я тренировки свои подзагнула до колен. Черемуха цветет. Одновременно цветут яблони, вишни. И в воздухе аромат такой стоит. Особенно, когда вот жара, солнышко. Сильное прям солнышко и жара. Воздух горячий. И вот такой этот воздух. Его хоть ложкой ешь. Чаем припивай. До чего он вкусный. Это просто непередаваемо. Идем сейчас полем и слышу такие вот скрики. Сейчас услышите. Вот. На пригорке суслик. Он стоит на задних лапах и кричит. Пойдем, пойдем, суслик. Пойдем. Прям так он кричит так. Вот суслик. Мы к нему подошли совсем близко, можно сказать. Сидим в засаде. Да, Савелий? Угу. Классно. Я никогда сусликов не видела. А если еще поближе подойти, убежит он или нет? Так, пойдем, попробуем еще поближе подойти. Вот глаза. Все. Опа! У него там норка. Ну вот, не надо было так близко подбегать. У него здесь вот норка. Ну уж я не пойду, там, скорее всего, малыши, наверное. Выйдет он еще или нет. Вот. Ну, здесь суслики есть, поэтому водятся. Я так не думаю, что я последний раз его увидела. Ну, его или вообще сусликов. Да, Сава? Угу. Угу. Под солнышко спрятался? Ты от солнышка спрятался, что ли? Савелий, от солнышка спрятался, да? Угу. Че, жарко? Угу. Прям жарко? Туда. Туда? Поедем туда? Угу. Вот. Что ж, я сегодня высадила еще часть помидор. Сделала гряду. И вечером буду, наверное, к вечеру ближе, буду сажать частично перцы уже. Не знаю, видно меня или нет. Солнышко. Вот. Вот так, наверное, да? Буду сажать сегодня частично перцы, да польем. Посадила еще полгряды лука. Мне вчера принесли лук на посадку. Он пророщенный такой. Я говорю, да пойдет. Я говорю, не так, так на зеленушку. Если в луковицу не пойдет, я говорю, я все на зеленушку пущу. За этот, как его, заморожу на зиму.
Вот. Моркови у меня посажено 2 гряды. Сегодня я тоже морковь буду сажать. И сегодня я сделаю гряду для огурцев, тоже посажу. Огурцы у меня в семенах. Вот. Я их сегодня с утра замочила. И буду сажать огурцы. Так что вот. Сейчас уж мы через птичник не пойдем. Сейчас пойдем так, как вот шли сюда. То через птичник слишком через птичник далеко идти нам. Рука устает. Одной рукой велосипед тоже неудобно вести. Такое чувство, что вот там будет дождь. И, конечно, это было бы еще замечательно, даже очень. Несмотря на то, что сегодня дождь был ночью, и с утра, и вчера практически весь день дождь был. Вот. Но я бы сейчас высадила, много что высадила, дождик бы полил бы еще добавок, чтобы уж конкретно все прижилось. Ветер есть, ветер такой чуть прохладный и прям хорошо. Идем обратно, уже барашки вот здесь вот рядышком с нами. Ну что ж, мы идем сейчас уже к речке, сейчас через речку и будем почти у дома. Где-то вдалеке снова кукует кукушка. Скоро у меня начнется сбор цветов, красивых листочков для своей эпоксидной смолы. Но сегодня хотела посмотреть, сколько стоит силикагель для сушки, для высушивания. На Алиэкспресс, думаю, может недорого. Да куда там недорого. Поэтому я буду сплющивать их, все эти цветочки, все листочки. И старым дедовским методом между листочков буду высушивать как гербарий. Вот. Фу, честно, пришли с гуляния. Я высадила перцы. Посадила 2 пакета еще моркови. Что я еще сделала? И начала еще копать. Начала копать. И у меня просто закружилась тупо голова. Вот. То ли от непривычки, что все-таки жарко, на самом деле жарко, а завтра будет еще жарче. Вечером не выйдешь, уже комары начали жужжать. Вот. А с утра, ну не знаю, как с утра. Как копать с утра, когда Савелий один дома, да? С собой рядышком его держать. Ну, посмотрим. Загадывать больше ничего не буду. Как что. Ну, копать еще надо. Вот когда я все сделаю, я покажу вам свой огород. Полностью, где что посажено, где что сделано. Пока не буду. Пока не буду, потому что лебеда. Ну, дерновина есть дерновина. Вот. Целина, как говорится. Прошли дожди, и тепло, и сорняк попер. Сорняк попер. А у меня еще вот здесь вот у кухни не докопано. И на задах еще не пахано. Не знаю, когда это все спашется на задах. Ну, может, на днях. Потому что там сорняк небольшой, но он мелкий сорняк. Это ромашка аптечная. Потом какой сорняк еще идет? Еще какой-то сорняк. Потом это амброзия пошла. Вроде как, если я не путаю. Так что вот. Время уже 8 час вечера. Сейчас малых спать. И
я, наверное, тоже лягу отдыхать. Ну, а завтра сюда с утра встану с новыми силами. Посажу завтра огурцы. Сделаю грядку, опять же, здесь на переду кухни. Между моим домом и соседским домом. Небольшую грядку сделаю. Не то, что небольшую, узкую сделаю. И огурцы посажу в один ряд. Не в 2, не в 3, не рядочками, а сделаю на всю длину гряды. Посажу эти огурцы. Она у меня еще не докопана настолько, сколько она мне нужна. Вот. Ну, конечно, да. Побороться с сорняком мне в этом году на грядах придется, на грядах. Вчера я прополола, шел дождик небольшой, и я во время дождя прополола клубнику. Там немножечко у меня клубники совсем посажено. Прополола редиску и прополола лук, который взошел уже, который самый-самый первый я посажала и вам показывала. Вот. Ну и который я позавчера лук посадила, он тоже уже начал проклевываться, всходит. То есть вот, конечно, надо бы укрывной материал на всякий случай, а то не ровен час может стукнуть мороз. Мне сестренка говорит, что Жень, у нас и в июне может небольшой морозец стукнуть, так что укрывной материал должен быть обязательно. Но вот я планировала, что муж приедет в выходной, и мы все сделаем, а муж у меня не приезжает в выходной, у него 16 числа день рождения. И он планировал на свой день рождения приехать сюда, домой, к семье, к родным. Но, к сожалению, не получается. Он немножко задерживается в Череповце. Вот. Завтра он поставит машину там на ремонт. Кое-что-то там надо что-то с машиной сделать. Потому что он сказал: Женя, я сейчас не поеду никуда, пока мне ее не сделают. Но я так думаю, день, может, 2 ее сделают все-таки. И он выедет домой. Дорога дальняя. Понятно, что машина, если она что-то неисправно, что-то какие-то неполадки, конечно, лучше не ехать, лучше ее сделать. Ой, мама. Что, сынок? Ой, страдалец мой тоже устал. Погулялся, устал. Вот, ну что ж, всем до новых встреч. С вами была мама Женя, Савелий и Суслик. Всем пока-пока. У меня уже спина сегодня устала, все, нагулялась я. Находилась, набродилась. И комары уже залетали здесь. Прям жужжат, зараза, в ухо лезут.